Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І у наступні хвилини ми спілкуємося з народним депутатом України Антоном Кісе. Вітаю вас, пане Антоне. Здравствуйте. пане Антоне, давайте поговоримо про підсумки 2012 року. Для вас особисто це вибори, це перемога в одному із мажоритарних округів в Одеській області. От як вам було змагатися і конкурувати із діючим народним депутатом в той час шостого скликання е, Ігорем крут, е, Плохим і перепрошую і. Екс-міністром, екс-народним депутатом Іваном Плачковим. Тобто була конкуренція, за рахунок чого вам вдалося перемогти за рахунок ідей, можливо, програми, Ну, якщо згадувати дійсно 2012 рік. Навіть найголовніше в уходящему році це те, що все ж таки состоялись парламентські вибори. І ці вибори. дают надежду нашим избирателям и нас это обязывает работать вдвойне в общем-то направить свою работу на наших избирателей сотрудничать со всеми политическими силами а если говорить о тех баталиях, которые были это уже история безусловно, наверное об этом много еще будет сказано и написано одно хочу только сказать что надо делать конкретное дело для людей, слушать людей, относиться к ним с пониманием и с вниманием, и успех будет. Только взаимное сотрудничество с людьми может принести успех политику, политической силе или тем людям, которые хотят посвятить себя служению людям. И сегодня уже второй этап. Этап наиболее ответственный. Что мы сделаем? нашим людям, какие вопросы мы будем решать, что изменится от избирательной кампании, которая была 28 октября 2012 года в последующие годы нашей каденции. И сегодня как раз, наверное, это наиболее тревожит и меня, и моих коллег, особенно депутатов-мажоритарщиков. И начало работы Верховной Рады, знаете, как-то, особенно мажоритарщик, как-то насторожило, потому mm -hmm. что политические баталии, противостояния, это не присуще депутаты, которые мажоритарщик, это не присуще просто человеку, который пришел э, находить возможности решать вопросы для своих избирателей, для государства Украины. Но политика из политика, политика, и наблюдая за ситуацией, которая складывается в, парламентах других стран, мы видим, что там тоже далеко, в общем-то, не все так просто, э, не все так цивилизованно, как бы хотелось. Но в конечном итоге, если говорить, вот, видите, мы выходим на какие-то нормальные, конструктивный диалог, и очень бы хотелось, чтобы мы сотрудничали со всеми политическими силами, которые в парламенте, І що більше хотілося б, щоб це чувствулося нашими ізбирателями не так багато або можливо взагалі не було законотворчості в 2012 тисячі дванадцятого року, дванадцятому році для вас особисто. Тобто, ну багато вже запитували депутатів, були от амбіції прийти в перший день роботи. Принести вже ну ідей було чимало, дійсно там в кожного своє, в кожному відповідності до регіону, до своїх виборців. Хтось там спілкується російською мовою, там пообіцяли народні депутати в когось проблеми з опаленням. Народні депутати пообіцяли там профінансувати проблему. А законотворчості, по суті, не було, тому що довго тривав процес і створення парламентських комітетів і формування президії Верховної Ради України. І призначення прем'єр-міністра, потім формування нового складу кабінету міністрів. Це вас не засмутило як народного депутата? Чи чи, чи чи ви вірите, що у вас ще все попереду? Ще попереду багато планів, багато роботи? Ви знаєте, учитую вже опит, який в мене є. Я два роки був народним депутатом у 2004-2006 роках. дві тисячі шістих годах. список. в том числе человека, который работал в органах власти, uh -huh. э, предвидел вот такую ситуацию, потому что когда видел расклад политических сил, э, безусловно, э, по-другому, казалось бы, и быть не может. Хотя можно было избежать многих вопросов. Но тем не менее, было что было. А касательно, конечно, надежды, касательно реализации тех задач, и тех наказов, которые были наданы э, нашими избирателями, конечно, это вопрос вопросов. И сегодня, казалось, в канун уже Нового года, э, очень много вопросов связано с теплообеспечением, с водообеспечением. Я не говорю о дорогах. И я понимаю, еще я практик, я понимаю, что это не делается за один день, я понимаю, что это не делается даже за один год, но я понимаю о том, что сегодня роль народного депутата ⁇ ставить эти вопросы последовательно разъяснять позицию наших своих избирателей и твердо последовательно отстаивать, в общем-то, те вопросы, которые могут быть и должны быть реализованы. И я на это нацеливаюсь и готов работать э, с политическими силами, надеюсь на большую поддержку э, партии власти и фракции партии региону с тем, чтобы реализовать те вопросы, которые могут быть реализованы. Потому что и политическая сила партии регионов получила наибольшую поддержку на юге Бессарабии 142-м избирательным округом. Так что надо адекватно сегодня относиться к принятому решению, отдав свои голоса, в том числе за меня и за политическую силу. Д буквально нещодавно спілкуючись з народним депутатом шостого скликання, який водночас, в часи прем'єрства Юлії Тимошенко, був її радником, давав якісь поради. Він казав, що от друге прем'єрство Юлії Тимошенко насправді її завадило, тому що вона могла стати президентом, але те, що вона попрацювала в уряді, криза, все. А вплинуло на кінцевий результат. Ось провести аналогію хотілося із другим прем'єрством Миколи Азарова. Звичайно, в нього немає амбіцій стати президентом України, але водночас, перед президентськими виборами, Микола Азаров може стати тією людиною, на яку Можуть повісити оці всі негаразди, тому що складно зараз цілювати реформи, і тоді може відбутися нова зміна уряду. І президент на цьому тлі діючий президент може знову повторно стати президентом. Тому що про це зараз говорять і експерти, і політологи. Пане Антоне, як ви вважаєте, цей кабінет міністрів, новий кабінет міністрів? Він здатний а, не повторити помилок прем'єрства Юлії Тимошенко? Знаєте, багато особенно в колуарах, в том числе экспертов, политологов, угу. о различных, этого, различных он, суждений он... по назначению, по второму назначению, в том числе и согласия Верховной Рады по преемству Николая Яновича Азарова. Угу. Можно все, что угодно говорить, но его профессиональное качество, его равноудаленность от всех, скажем так, структур финансовых, которые сегодня пытаются влиять в целом на политику в Украине, это факт, об этом все знают, дает возможность сегодня как-то держать стабильность, это во-первых, и дает возможность сегодня создать те предпосылки, которые необходимы для реализации в последующих год-два. И я думаю, что сегодня нам не не нужны революционные какие-то изменения. Нам нужна последовательная работа по реализации тех задач, которые сегодня ставятся. Первое. Финансовая ситуация очень сложная. Она не только сложная в Украине, в России, в Евросоюзе, в целом мире. Кризис еще не завершился, а он этапами все то взлеты, то утихает. И для этого надо сохранить нашу финансовую стабильность. Это первое. Второе акцентировать внимание на социальную сферу и на сегодня на наши регионы. Вы знаете, наверное, никто лучше, как сегодня Азаров, не знает ситуации, которая складывается в целом в державе, в целом э, в регионах. И э, та аналогия, которую сегодня вот, э, вы вносите по отношению к примерству э, Юлии Владимиров... э, Тимошенко и Николая Ивановича Азарова, ну, кабинет министров – это та должность, которая должна или выйти победителем, или, как у нас зачастую бывает, это они уходят побежденными. Для Азарова, слава богу, не грозит, у него нет ощущения, на мой взгляд, поражения. У него, наверное, только в глубине души есть задачи, которые он должен реализовать и остаться тем Азаровым академистом, который трудную минуту сегодня выстоял в период экономической, экономического кризиса. И я надеюсь еще на то, что сегодня вот те вопросы глобальные, которые ставятся перед правительством, они найдут свое решение. Если правительство не найдет пути разрешения многих вопросов, связанных сегодня особенно с развитием инфраструктуры, жилищно-коммунальным хозяйством, особенно с дорогами, и много я не буду перечислять из-за отсутствия времени все те вопросы, которые необходимы, газификация и так далее, правительство не то что не доработает каденцию, оно может через год развалиться. И это даже не связано с желанием президента. Общая mm -hmm. ситуация в государстве э, требует того, чтобы делать конкретные действия. Если не будет действий, не будет правительства. Mm -hmm. Конкретнее речь, от вы когда спукуетесь и своими выборцами непосредственно, ну, звичайно, случайно же, поговорить и питание зарплат, пенсии. А Наталія Королевська, яка на виборах обіцяла тисячу євро заробітну плату в середньому по Україні, і 500 євро а, в пенсії, вона сьогодні працює в кабінеті міністрів. От її виборці не повірили, а повірив Микола Азаров, який взяв до себе працювати. Тобто, чи означає це в цьому розумінні, що, наприклад, якби ви пообіцяли, ну, народний депутат Антон Кісе також пообіцяв і знав, як це зробити. Можливо, і Наталія Королевська знає, як це зробити, то могли б працювати в Кабінеті міністрів України? Очень пальний питання. Я навіть відсліджую ті ту інформацію, яка поступає в інтернетах, особливо в газетних полосах, якраз от очень часто помінають. заработную плату, которую в период избирательной кампании Наталья Королевская в общем, выносила на суд избирателей. Mm -hmm. Ну, насколько люди поверили в этом, в общем-то, результат был ясен. Но вопрос в другом, что сегодня это молодой прогрессивный политик. Mm -hmm. Насколько она сможет справиться с такой серьезной отраслью? как социальная защита населения, министерства, со всеми структурными подразделениями, время покажет. Но я думаю, что и уверен в этом, что для решения этих вопросов, которые были провозглашены нынешним министром, необходима совместная кропотливая работа всего Кабинета министров, Верховной Рады, президента и наработки тех важных законов, Прежде всего, всего, которые бы реанимировали экономическую составляющую э, Украины. И тогда можно будет говорить о каких-то сегодня серьезных выплатах. Говоря по итогам э, уже 2012 и по бюджету 2013 -го года, мы видим, что сегодня э, какие-либо либо такие э, увеличения э, в пенсионном обеспечении и в заработных платах, которые бы касались там, 500 тысяч, Евро об uh -huh. этом, к сожалению, не приходится говорить. Но все дело в том, что оно э, в руках нынешнего состава кабинет министров, в том числе и в руках Натальи Королевской. Так что э, насколько она сможет реализоваться в этой должности, время покажет. Но а что касается так. вообще э, обязательств, вы знаете, э, в период избирательной кампании очень много обязательств. Uh -huh. Зачастую они имеют, носят характер, знаете, сиюминутное достижение той цели, которая Ну, вы использовали их, когда с выборцами? ну вот отверто нам скажи, чини. Uh, вот перед заигравание с uh, То В период, из... це, а насправді... период избирательной кампании каждый политик uh, имеет составляющую как какого-то популизма. Каждый, uh -huh. каждый. Uh, не являясь исключением я, но моя программа если говорить о программе народного депутата. Она реальная, и она может быть реализована при стабильной работе, прежде всего, Кабинета министров. И я имел возможность уже ознакомиться, ну, по крайней мере, со всеми своими коллегами, с которыми я баллотировался в Верховный Совет, их программами, которые выносились в период избирательной кампании. Я имею в виду той части, юга э, Украины. И скажу, что э, наши программные задачи, которые мы перед собой ставили, которые перед нами ставили наши избиратели, они совпадают. То есть интересы наших избирателей совпадают. То есть разницы нет. Я уверен, что нет разницы в западных частях, в областях Украины. Так что думаю, что Наши программы реализуемы. Uh -huh. Буквально несколько слов скажу, на чем они фокусируются. На завершении. Наши основные задачи, которые требуют решения, это прежде всего дороги. Uh -huh. 70%. процентов. Да. Пану. Теза. Это капитальные ремонты, социальная защита, освита и ряд вопросов, которые требуют сегодня, это энергообеспечение, газообеспечение. Вот решение этих вопросов или Пункт начала їх реалізації та якраз реалізація тих задач, які сьогодні необхідні як для кабінету міністрів, так і для Верховного Совету України. Я вам бажаю, щоб ми вже зустрілися в цій студії, коли будуть перші результати вашої роботи. У якості народного депутата дякую вам, що прийшли до нашого ефіру. І глядачам нагадую, що це була думка народного депутата України Антона Кісе. Залишайтеся з нами, адже ми робимо політику зрозумілою.